Марина Андреевна скажет 2-3 слова. Да, спасибо. Наша заведующая отдела обслуживания библиотеки имени Гайдара. Да, всем здравствуйте. Мы рады видеть сегодня у нас в библиотеке. У нас сегодня действительно прекрасный день. К нам сегодня пришел 3-й курс театрального института Щепкина. Вот они как раз сегодня под названием «40-е роковые, мы такие молодые». У них пройдет театральное представление, да, наверное, так? Да, театрализованная композиция. Ребята, да, прочитают для вас стихи военных лет советских поэтов. Здесь у нас в Центральной городской детской библиотеке, прославленной главной библиотеке города Москвы. Наша библиотека прославленная, потому что здесь выступали многие известные детские писатели. И вот через год у нас юбилей, да, 90 лет будет отмечать наша библиотека. Вот, как раньше говорили наши коллеги, почти что бабушка. Ну, давайте поприветствуем нашу. Ах, война, что ж ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики голову подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики. Мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь вы, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат, и себя не щадите. И все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, война, что ж ты, подлая, сделала? Вместо свадеб, разлуки и дым наши девочки, платьица белые, раздарили сестренкам своим сапоги. Ну куда от них денешься? Да зеленые крылья погон. Вы наплюйте на сплетников, девочки, мы сведем счеты с ними потом. Пусть болтают, что верить вам не во что идете войною наугад. До свидания, девочки, девочки, постарайтесь вернуться назад. Есть в голосе моем звучание металла. Я в жизнь вошел тяжелым и прямым. Не все умрет. Не все идет в каталог. Но только пусть под именем моим потомок различит в архивном хламе кусок горячей, верной нам земли, где мы прошли с обугленными ртами и мужество, как знамя, пронесли. Мы были высоки, русоволосы. Вы в книгах прочитаете, как миф,
о людях, что ушли недолюбив, не докурив последние папиросы. Когда б не бой, не вечное искание крутых путей к последней высоте, мы б сохранились в бронзовых вояниях, в столбцах газет, в набросках, на холсте. 40-е, роковые, военные и фронтовые, где извещения похоронные и перестуки эшелонные, гудят накатанные рельсы, просторно, холодно, высоко, и погорельцы кочуют с запада к востоку. А это я на полустанке, в своей замурзанной ушанке, где звездочка не уставная, а вырезанная из банки. Да, это я на белом свете. Худой, веселый и задорный. И у меня табак в кисете, и у меня мундштук наборный. И я с девчонкой балагурю, и больше нужного хромаю, и пайку надвое ломаю. И все на свете понимаю, как это было, как совпало. Война, беда, мечта и юность. И это все в меня запало. И лишь потом во мне очнулось. 40-е, роковые, свинцовые, пороховые. Война гуляет по России, а мы такие молодые. На земле безжалостно маленькой жил да был человек маленький. У него была служба маленькая и маленький очень портфель. Получал он зарплату маленькую. И однажды, прекрасным утром, постучалась к нему в окошко небольшая, казалось, война. Автомат ему выдали маленький, сапоги ему выдали маленькие, каску выдали маленькую и маленькую по размерам шинель. А когда он упал, некрасиво, неправильно, в атакующем крике вывернув рот, то на всей земле не хватило мрамора, чтобы вырубить парня в полный рост. Я пришла из детства в грязную теплушку, в эшелон пехоты, в санитарный взвод. Дальние разрывы слушал и не слушал, ко всему привыкший 41-й год. Я пришла из школы в блиндажи сырые, от прекрасной дамы в мать и перемать, потому что имя ближе, чем Россия, не могла сыскать. Ты помнишь, Алеша, дороги Смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как крынки несли нам усталые женщины, прижав как детей от дождя их груди, как слезы они вытирали украдкою, как вслед нам шептали: Господь вас спаси, и снова себя называли солдатками, как старь повелось на Великой Руси. Слезами, измеренный чаще, чем верстами, шел тракт на пригорках, скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась, как будто за каждую русская колется, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся, за в Бога не верящих внуков своих. Не знаю, как ты, а меня с деревенской дорожной тоской от села до села, со вдовьей слезой и с песней женскую, впервые война на проселках свела. Ты знаешь, Алеша, ты помнишь, Алеша, изба под Борисом, по мертвому плачущий девичий крик, седая старуха в солопчике присол, весь белым, как насмерть одетый старик. Ну что им сказать? Чем утешить могли мы их?
Но в горе поняв своим бабьим чутьем, ты помнишь, старуха сказала: родимые, покуда идите, мы вас подождем. Мы вас подождем, говорили нам пажити. Мы вас подождем, говорили леса. Ты знаешь, Алеша, ночами мне кажется, что следом за мной их идут голоса. По русским обычаям только пожаришь, на русской земле раскидав позади. На наших глазах умирали товарищи, по-русски рубах рубанув на груди. Нас полю с тобой пока еще милы, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился. За то, что на ней умереть не завешен, что нежная мать нас на свет родила, что в бой, провожая нас, русская женщина по-русски 3 раза меня обняла. Весной 42-го года множество ленинградцев носило на груди жетон, ласточку с письмом в клюве. Сквозь года и радости, невзгоды вечно будет мне сиять одна та весна 42-го года в осажденном городе весна. Маленькую ласточку из жести я носила на груди сама. Это было знаком доброй вести, это означало «жду письма». Этот знак придумала блокада. И знали мы, что только самолет, только птица к нам, до Ленинграда, с милой-милой родины дойдет. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводит грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в том, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино на помин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Дарья Власевна, соседка по квартире. Сядем, побеседуем вдвоем. Знаешь, будем говорить о мире, о желанном мире, о своем. Вот мы прожили почти полгода, 150 суток длится бой. Тяжелы страдания народа, наши, Дарья Власевна, с тобой. О, ночное воющее небо, дрожь земли, обвал невдалеке. Бедный ленинградский ломтик хлеба, он почти не весит на руке. Для того, чтобы жить в кольце блокады, ежедневно смертный слышит свист. Сколько силы нам, соседка, надо, сколько ненависти и любви. Дарья Власевна, день придет, над нашей головой пролетит последняя тревога, и последний прозвучит отбой. Будем свежий хлеб ломать руками, темно-золотистый и ржаной, медленными крупными глотками будем пить румяное вино. Дарья Власевна, твоей силой вся земля будет обновлена. Этой силе имя есть — Россия. С той же
и мужайся, как она. О, друг, я не думала, что тишина страшнее всего, что оставит война. Так тихо, что мысль о войне, как вопль, как рыдание в тишине. Здесь люди, рыча, извиваясь, ползли. Здесь пенилась кровь на вершок от земли. Здесь тихо, так тихо, что мнится вовек, сюда не придет ни один человек. Ни пахарь, ни плотник, ни садовод, никто никогда не придет. Так тихо, так немо, ни смерть, ни жизнь. О, это суровее всех каризм. Ни смерть и ни жизнь, немота, отчаяние, стиснувшее уста. Безмирно живущему мертвые мстят. Все знают, все помнят, а сами молчат. В полях завислой сонной лежат в земле сырой Сережка с малой бронной и Витька с маховой. А где-то в лютном мире, который год подряд одни в пустой квартире, их матери не спят. Свет лампы воспаленной пылает над Москвой. В окне на Малой Бронной, в окне на Маховой. Друзьям не встать в округе, без них идет кино. Девчонки их подруги, все замужем давно. Пылает свод бездомный, и ночь шумит листвой над тихой Малой Бронной, над тихой Маховой. Напомнит мир спасенный, мир вечный, мир живой. Сережка с Малой Бронной и Витьку с Маховой. Чтоб стать мужчиной, мало им родиться. Чтоб стать железом, мало быть рудой. Ты должен переплавиться, разбиться и, как руда, пожертвовать собой. Как трудно в сапогах шагать в июле, но ты солдат, и все сумей принять. От поцелуя женского до пули, и научись в бою не отступать. Готовность к смерти тоже ведь оружие, и ты его однажды примени. Мужчины умирают, если нужно, и потому живут в веках они. Перебирая наши даты и обращаясь к тем ребятам, что в 41-м шли в солдаты, и гуманисты в 45-м. А гуманизм не просто термин, к тому же говорят абстрактный. Я обращаюсь вновь к потерям, они трудны и невозвратны. Я вспоминаю Павла, Мишу, Илью, Бориса, Николая. Я сам теперь от них завишу, того порою не желая. Они шумели буйным лесом, в них была вера и доверие, а их повыбило железом. И леса нет, одни деревья. И вроде день у нас погожий, и вроде ветер тянет к лету. Аукаемся мы с Сережей, и леса нет, и эха нет. А я все слышу, слышу, их голоса припоминая. Я говорю про Павла, Мишу, Илью, Бориса, Николая. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны.
Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием будьте достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет. Помните, во все времена бессмертной земли, помните, к мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли, убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнью их наполните. Ну а тех, кто уже не придет никогда, заклинаю, помните. Salla görkemleri görbüde, Sumkatın sügen, soluğun yan, Ceti geri dönekten ispide. Yüzke bitsire, olur bu cede, İnni gerelengen göğünne, Sürege küske, Dingirgen depte, Sürüküste kaktılgan birinne. Kalganın ahan, Cetiger kirde, Kırcağa siyede bilbede, Kepsenin tukam, kim haya eti, Hantan bu ayandan iheri. Oh iye dede, en volum etim, ol ceber erkilden bu kelim. Kıhanak seri, vatuttan ordon, Döröbüt alaspın, ce bullu. Kıhanak seri, vatuttan ordon, Döröbüt alaspın, ce bullu. Kör bu min jolbun, kömü soğabun, Görürce günne hebibbin, Hürdü gerdihen, Volun urada, Yürütten dolgu yanıda da. Yüzge bitsire, olur bu cede, Gülümle sıpsırdı gün görde, Doyuğun geroy, sallat tuğunan, Güniye daptalını tuğunan, Güniye daptalını tuğunan. Спасибо, дорогие наши, сегодня пришли нас поддержать и земляки, наши читатели. И очень символично, что вы вот сегодня выступили накануне нашего всенародного праздника, накануне Дня Победы.
И, конечно, мы все в это непростое время молимся, чтобы все мы жили в мире и согласии. Спасибо вам большое. На секундочку, вот пела нам прекрасная актриса, будущие профессиональные ребята уже через год получат диплом и будут профессиональными актерами театра и кино. И вот в песне прозвучала якутская песня, там поется о том, что возвращается солдат с войны, и хотя он уже молодой совсем, у него уже виски седые после всего пережитого, и родная мать его не узнает на дороге и спрашивает, кто ты. И когда он признается, что я вот вернулся с войны, конечно, счастливая мама обнимает сына и радуется, что он вернулся живым.